За несколько дней до октябрьских торжеств в Карачае можно было наблюдать невероятное зрелище. По узким ущельям, по тропам, по отвесным путям шли пешеходы, скрипели арбы, грацевали на великолепных конях верховые. Все они тянулись к заветной точке, к новому городу. Женщины играли на гармониях, мужчины подпевали им, в горах раскладывали костры. При тепле костров мечтали вслух, какова она, столица. А столица тем временем готовилась к приему гостей. Часть новых зданий была еще в лесах, многие зияли провалами черных пустых окон, но большинство домов закончено, город выстроен. По вечерам электрический свет заливает новые его улицы, и в эти вечерние часы Шахар действительно похож на сказку. Новый город своеобразен и красив. В нем нет ничего от наших уездных и губернских городов. Он весь новый, он одностилен. Двухэтажные дома, ровные улицы, зеленые крыши, просторные светлые комнаты, широкие дороги. Их строили с расчетом. У города этого, как и у всей области, богатая будущность. Таким увидел Карачаевск в 1927 году корреспондент журнала «Огонек». Сегодня Карачаевск – город, где смешались воедино разные эпохи, культуры, народы и времена. Именно благодаря такому смещению Карачаевск был и остается одним из самых самобытных и уникальных мест на карте Карачаево-Черкесии. По-настоящему понять и полюбить этот маленький мир, возникший среди величественных скал, можно лишь прикоснувшись к его истории. 7 ноября 1917 года в нашей стране произошло во многом эпохальное событие. К власти пришла партия большевиков во главе с Лениным, и на долгие десятилетия в нашей стране была установлена советская власть. Конечно же, она победила не сразу. Особенно на окраинах бывшей Российской империи гражданская война еще долго давала о себе знать. И, собственно, советская власть в Карачае установилась окончательно только к концу 1920 года. Сейчас по-разному относятся к событиям той эпохи, но не подлежит сомнению одно. Если бы не было революции 17 года, возможно, что не было бы и города Карачаевска. Каждый народ имеет право на самоопределение. Так звучал один из лозунгов советской власти. На карте молодой и истощенной гражданскими войнами страны стали появляться новые города. Центром Карачая стал город Микоян-Шахар. Руководить его строительством было поручено сначала Магомеду Бачаеву, затем Курман-Али Курджиеву. Вот Курджиев был знаком с Либежевым Виктором Георгиевичем, предупреждая хасавучан: к нам приедет в гости Курджиев, мы должны его встречать. Приедет на машине. Еще греки не знали, что такое машина. И собралось все село с большим интересом. Встречали мы Курджиева. Он приехал уже избрать строителей домов. Греки были искусные мастера, каменщики. Очень были такие инструменты у них. Из Греции привозили, из Трапезунды привозили. И они имели большие, хорошие каменные инструменты. К возведению города помимо карачаевцев были привлечены строители разных национальностей: осетины, греки, русские, украинцы, черкесы, грузины, армяне. Для строительства областного центра выбирали самых лучших специалистов. Одним из них был Георгий Атаянц, который привез с собой целую бригаду строителей из Усть-Джигуты. Он до последних своих дней жизни участвовал в строительстве. Он, хотя и
руководителем был, и все его просили, как он сильного специалиста, в нерабочее время. К слову сказать, Карачаевск стал одним из первых городов на Кавказе, которые строили не стихийно, а по хорошо продуманному генплану. Главным архитектором города был назначен Али Султан Гирюгов. Ему тогда было чуть больше 30. Деятельный и талантливый уроженец аула Каменномост сделал невозможное. За 1,5 года под его руководством было построено более 3 десятков зданий. В основном это были социально значимые объекты и жилые дома в 2-3 этажа. В те годы огромное внимание уделялось строительству медицинских объектов, развитию народного образования. Поэтому не случайно, что одним из первых объектов, которые начали строить в городе, была именно больница. Мы как раз находимся в ее дворе. Старые корпусы больницы, которые, конечно, со временем несколько раз реставрировались, ремонтировались, но тем не менее в целом сохранили свой первоначальный облик. И первые камни при строительстве нового города Микоян-Шахара легли именно фундаменты этих зданий, которые мы видим. И, собственно говоря, с этого места можно сказать, что и началось строительство города Микоян-Шахар. За годы своего существования город, сверху похожий на подкову, сменил несколько названий. Мало кто знает, что поначалу партийный руководитель Северного Кавказа Анастас Микоян отказывался давать свое имя строящемуся городку. Масштабы, по его мнению, были не те. Говорит, нет, ребята, городишко будет маленькое, я не согласен дать свое имя на это дело. Тогда они выехали, приехали, а потом обратно они договорились, давай-ка поедем еще раз, попросим его домой. Попросили, вот приехали сюда с ним, приехали, и по нашему обычаю, как говорится, курманлык, зарезали, ночью побеседовали, и он никак на это дело не согласился, но все равно они просили его, давай-ка пройдем, посмотрим, как, что. Тогда это насмешку или на что говорят, дошли на шутку, дошли до моста, тогда, говорит, Куржи брал за руку Микояна. Если, говорит, вы не согласитесь дать свое имя, тогда, мол, я толкну вас в речку. Тогда, говорит, он повернулся, говорит, ну ладно, ребята, делайте. Мы с вами находимся в конце улицы Мира. Сегодня это окраина города. Тогда, в 1927 году, как раз с этого места, собственно, все и начиналось. Здесь был парадный въезд в город со стороны аула Каменномост. И в этом месте стояла деревянная арка, которая, символизировала, естественно, тоже торжественный парадный въезд в город. Город строили всем миром, и стар, и млад. Для каждого нашлась посильная работа. Кто-то грузил и возил камни с Кубани, кто-то возводил стены, а кто-то занимался кровлей. Тогда же у города появилась своя гидростанция. Канавы мы рыли и понад горой. Там станции недалеко от больницы, сзади больницы под горой. Там поставили электростанции и освещали весь город. Участвовали все студенты и жители работали все. Каждый старался, чтобы увидеть свет, свой свет. Как вам сказать? Яма была для гашения извести. Тогда цемента мало не было. Строили на известь. Вот. Яма была такая, что я даже отцу обед приносил, видел, как рабочие таскали на 4-й этаж, до 3-й. Вот это все очевидец, я видел. В то время приходил к отцу, авоську приносил покушать. И смотрел, подсаживали, любовался.